Так, всем привет, друзья. Привет. Привет, девочки. Мы с девчонками идем делать обзор дома, который находится вот эта улица знаменитая. Мы тут часто ходили. А дом находится, как идти в сторону ставочка. Вот эта дорога к ставку. И дом находится по правой стороне. Здесь сейчас будем точно выяснять. Вчера мне объясняла тетя Света, какой именно двор, по-моему, угловой. В общем, выставили дом на продажу. Сейчас будем смотреть его и внедряться в детали. Доброго дня. Вот так вот. Сейчас дойдем до двора. Останній кутовий, да, тетя Свет? Ага. А, другий з краю. Це вже їхній забор? Ні. Оце дерев'яний, ні? Ні. Там починається за стовпом. Ага, за стовпом, зрозуміло. Так, вот за столбом начинается этот двор. Сарайчик, наверное, выглядывает, или летняя кухня. В общем, сейчас зайдем во двор и все более детально рассмотрим. И там идет дорога на ставок. До ставочка буквально 5 минут. И вот этот двор. Сейчас зайдем во двор, продолжим. Так, сейчас зайдем во двор. Тут в начале двора такое дерево шелковицы. Какая крупная шелковица, кстати. Очень крупная. Красавица такая. Так, и заходим во двор. Заходим во двор. Участок здесь полностью 25 соток. Здесь сарай. Такой просторный сарай. Угу, сарай кирпичный. Кирпичный сарайчик здесь. Там тоже вход в другую часть сарая. Там, наверное, поросята были. Вот. Идем дальше. Просторный двор ровный. Ровный двор. Здесь летняя кухня с русской печью. Ну, довольно-таки в хорошем состоянии. Летняя кухня, газовый счетчик. Газ есть на участке. Лежанка. Печка. Ну, печка тоже в хорошем состоянии. Скорее всего, все работает. Так, идем дальше. Выходим с летней кухни. Газ. Колодец. В колодце есть вода. Это погреб. Погреб. Так, сейчас включим фонарик. Так, погреб сейчас. Ух ты, какой просторный погреб. Глубокий, просторный. Не спускайтесь, девчонки. Просторный погреб. Да. Так. Привет. Так, погреб посмотрели. Теперь дом посмотрим. Давай вокруг посмотрим его. Решетки, кстати, на окнах на всех. Так. Идем. Тетя Света воду набрала в колодце. Есть вода, брали хозяева пробу. Хорошие анализы воды. Так что вода пригодна для питья. Осторожно, девочки, к колодцу не подходите близко. Ну и, соответственно, вход в дом. Вход в дом, а за домом огород. Так, крыша черепица. На всех окнах решетки. И заходим в домик. Так, здесь у нас веранда.
веранда. Наверное, 2,5 на 2,5 или на 3 примерно так. Здесь кладовая. Кладовая. Розеточка. Кладовая. Так. Пойдем дальше. Здесь ремонт был сделан. Вижу, что штукатурка такая рифленая. Ага, и вообще по всему дому, по-моему, ремонт сделан. Так. Это сени. Сени тоже очень просторные. Дверь в таком состоянии хорошем. Так. Вот на чердак. Ух ты, ух ты. Так, это прихожая. Сейчас попытаемся сориентироваться. Это прихожая. 2 окна. Так, я сейчас назад снова выйду. Ага. Ага. Комната одна, спальня там, прихожая. И здесь кухня слева. Вот кухня. Домик с ремонтом. Хозяева из Киева, они делали под себя, планировали здесь жить, но не сложилось. И вот уже решили продать. Здесь тоже на окнах решетки. Так. Камин. Здесь камин. Камин. А опалюють чим? Газове пічне, да? А грубки нема на опалювання. А цей камін він опалює? Камін, він не дуже в дійстві. Отут є ця плитка, печечка, тільки вона для цього. Для кухні. Ага, кухня опалюється цією грубкою. Я зрозуміла. А ця кімната, ну вона опалюється, в принципі, коли звідси. Ага, звідси тепло йде. Тут газовое печное. Да, і там же в спальні. Ага, это газовое печное отапливает вот эту комнату, эта стенка, получается, отапливается. И в спальне тоже отапливается вот эта часть. В спальне тоже ремонт. В общем, ремонт по всему дому. Ремонт по всему дому сделан. Тут тоже окошко с решетками. Отойдите, девчонки, пожалуйста. Вот такая красота. Выходите. Так, и вторую комнату посмотрим. И вторую комнату. Так, полы, кстати, везде очень хорошие деревянные полы. Во всех комнатах, в кухне. Да, пол вообще везде идеальный. В спальне тоже. И вот это такая комната. Вторая спальня, эта комната и прихожая. Кухня, сени и веранда. Здесь тоже ремонт сделан. В принципе, дом в хорошем состоянии. Заходи и живи. Влажную уборку сделать. Так, что еще? А, и кладовка же еще. Просторная веранда. Огород, сад. Ага. Сад надо омоложувати. Ага. А огород, ну, все вместе 25. 25 соток весь участок. Вот за участком огород. Ой, за домом. За домом огород. Здесь туалет уличный. Сад. Сад частично омолаживать нужно, но тем не менее некоторые деревья уже имеются на участке. Не ходи, здесь может крапива будет. Сейчас я приду. Вот такой сад с этой стороны, а с этой стороны огород. Ага, а я хочу тут сбоку будиночок. И вот такой домик. Красивый, аккуратный. Вот такие дела. Так, сейчас узнаем. А соседи есть? Да, ні, там же, тут Справа немає, да? справа нема. Справа соседей нет? Є там, вони ж Ваня хазяйнує там. А, Бабушка не живе, але там. ага, не живут, просто приходят, ухаживают за участком. Вот такое тихое место, уютное. Так что, кому интересно, пишите в комментариях, обращайтесь. Буду давать обратную связь. Всем всего хорошего.
Після того, що він вже такий хащий. А, ну да, бачу, еще расчищена. Так, пройдусь немножко еще в огород, покажу, какая здесь плодородная почва. Это птицвета, пока здесь нет новых хозяев, она просто ухаживает здесь за территорией, и вот кабачки растут. Тут, в принципе, все родит обычно в этих грунтах полтавских. Вот такая капусточка, кукурузка. Вот такой просторный огород. Если весь участок 25 соток, тут может где-то около 15 соток огорода. Вот такая красота. И здесь сад сбоку. Такой сад, деревья. Кстати, в этом году хороший урожай этих грецких орехов. И вот вид во двор. Что, дочень? Я хочу себе те же тумбочки с двумя такими выдвигашками. А сейчас покажешь, расскажешь. Ага, да.